Розпочалася чергова оперативна нарада керівників цехів та підрозділів ПАТ МГЗК, яка відбулася 31 травня, з приємного моменту нагородження, яке було адресовано голові правління комбінату Олександру Юрійовичу Зільбірману, а також тим, хто відповідає у цеха комбінату за техніку безпеки. Слово керівнику фонду від нещасних випадків на виробництві Олександру Шморгуну, Як ви знаєте, послі року дріб уже у нас в принципі ми єволіруваємо, стараємося. хвалить после прихода Александра Юрьевича на комбинат. Ну а внимание уделяется именно охране труда. И как вы помните, по итогам 2015 года ГОК практически был одним из лучших предприятий по показателям в, в области на уровне других предприятий именно по снижению страховых случаев, по снижению профессиональных заболеваний. Поэтому мы э, с нашего как бы, представления э, подавали представление в области управления свое. И вот э, к, с нагоды дня э, Всемирного дня охраны труда Зельбермана э, Александра Юрьевича за вагомый внесок в организацию системы охраны труда и э, снижения вредных факторов производства, областное управление Фонда социального страхования от несчастных случаев в Днепропетровской области наградило по честной грамоте. Поэтому разрешите поздравить, поблагодарить. Ну и как не сдавать позиции. Выполняется грамотно. В рабочее время, как сказали. Сироподняк. Сироподняк. И с Сейчас одну секунду. Мы продемонстрируем. В камеру. Даже будем показывать. чтобы знали, что церковь одна есть. Із нагоди Міжнародного дня охорони труда та за сумільне ставлення до виконання службових обов'язків вагомий особистий внесок у вирішення питань охорони праці нагороджується Гузенка Ігор Анатолійович, заступник начальника шахти 3-5, та голота Олександр Іванович, заступник начальника Грушевського кар'єру. Также продолжать дальше, не травмировать наших подопечных, чтобы люди приходили домой здоровыми и нормально дальше работали и давали роду. Все, спасибо большое за внимание. Спасибо, спасибо. Як Марганецький гірничосбагачильний комбінат завершував виробничий травень, звітував заступник голови правління з виробництва Валерій Заєць. Отчт на роботі комбіната за 30 днів має 2016 року. По итогам роботи за 30 днів має допущено відставання подобичі руди, проходки горних вироботок, з кришним роботом і добичі перевозки хвостового. Виробітку. Основні причини цих моментів добича руди, неудовлетворительна робота шахти 1415 і грушевського кар'єру. Проходка горных природа. Также неудовлетворительная работа шахты 1415. Недостаточное количество персонала для выполнения работ, отсутствие бригады на больничных листах. Скрешные работы. Основной причиной является это неблагоприятные климатические условия и перераспределение объемов скрышных работ с переэкскавацией по причине простоя, долгого простоя, Реша номер два по добыче хвостового обогащения. Это у нас накопленные остатки за прошедшие периоды. Основные причины здесь это недостаточное количество транспорта, а также не работа второй машины номер 20 на шламохранилище. На работу цехов комбината оказывает существенное влияние недопоставки ТМЦ по, по плану поставок. В апреле поставлено ТМЦ на 60% от запланированных из горящих позиций это у нас гидравлическое оборудование для ремонта комбайнов КДР лента транспортерная для Грушевского карьера, это основные болезненные наши вопросы. Значительное влияние на рост аварийных постоев повлияло своевременное своевременное выполнение монтажных работ. Это также поставка транспортерной ленты, которую мы не получаем с 2015 -го года. За 30 дней мая имеем следующие показатели по комбинату. Завалка сырой руды при плане 114,7 тысяч тонн, факт выполнения 116,9 плюс 2200. По производству концентрата плюс 100 тонн, по добыче руды минус 10 тысяч По обработке горных выработок минус 24,3 метра. Скрешные работы минус 55,6 тысяч метров кубических. Переекскавація плюс 101,7 тисяч метрів кубічних. Досить рівно спрацювали основні видобувні одиниці комбінату. Зокрема, шахта 3-5 має 1100 тонн плюса з видобутку руди. На шахті 8 успішні також і показники якості сировини. Підземний цех 9-10 очолює новий керівник. Шахта ліквідує відставання від плану. В свою чергу, певні проблеми є на шахті 14-15. Одна з них кадрова. Шахта 14-15. Шахта не виконує планові показателі подобачі руди по проходці горних виробів. Причина – неудовлетворительной работы по добыче. Это сложные горно-геологические условия на шахте. Особенно на штреках с длительной эксплуатацией. Это первый панельный откаточный, первый панельный конвейерный. В течение мая месяца пришлось принять решение об остановке первого панельного конвейерного под демонтаж. Была сделана демонтажная камера, выгнан комбайн, комбайн разобран. До сегодняшнего дня выдали на 12 метров плавающую секцию, дальше следом за ней извлекаем комбайн. <coughs> Такие же горные условия немного, не намного лучше на первом панельном откаточном, Отсюда также минус. Ну и также следовало бы отметить, что аварийное простое честных забоев в 107 часов. Это опять же замена двигателей, ремонт гидравлики, ремонт стыков транспортерной ленты. Кроме того, на шахте сейчас большие проблемы по персоналу. В течение мая месяца руководство шахты пришлось переставлять кирпичиков, грозов нарезных, бригад, переставлять вычистные забои для того, чтобы удержать хотя бы проходы, доступы к оборудованию. Заступник голови правління з управління персоналом Андрій Палямар відзначив переможців трудового змагання за квітень. Так вимпел серед основних цехів отримала шахта 3.5. Серед допоміжних цех підготовки та правки кріпильних матеріалів. По итогам трудового за запрет місяць лучшим колективом прозвоним признаком шахта No35. Лучшим цехом вспомогательного производства признан коллектив ЦПКН. Далее Андрей Федорович зупинився на питаннях придбання путівок до санаторії профілакторії, перевірці лікарняного режиму тощо. По проверке больничного режима. Да, мы месяц у нас короткий месяц, но тем не менее, по называю некоторые подразделения, где есть отклонение факта от среднемесячной, среднемесячного количества проверок, которые были в прошлом году. По автоцеху было в мае 8 проверок, при этом в среднем по 2015 году было 17 проверок в месяц. По грузскому карьеру меньше на 5 проверок, чем было всегда. ПМВР меньше на 2, РВЦ меньше на 3, Шахта 3.5 меньше на 12, Шахта 9.10 меньше на 23. Я хотел обратить внимание, ну то есть 14-15 для того, чтобы у меня не было аргументов как-то Сергея Борисовича убивать. Клиния поставила очередной, я считаю, нормальный рекорд, если это сделано, действительно сделано, проверки. 82 проверки. При том, что в среднем было порядка 67. Артем Александрович, сколько у вас людей болеет? 16 человек. Проверок было 9. Маловато. Ну То есть нам это интересно или неинтересно? Интересно. Тогда проверяем. Далее, находится сейчас на согласовании три документа. Это приказ, положение и заявление для организованного отдыха на территории базы отдыха Чай. Там попытаются детально все это дело расписать. Как мы это видим, как принимающая сторона, до конца недели данный документ будет у вас. И дальше вперед из песни им руководствуемся. Там расписан порядок проведения и ответственность за то, что взял имущество, попользовался, создал, в каком виде должно быть, и как туалетами пользоваться надо, и рыбалка, и так далее, и тому подобное. И дальше будут идти только по этому положению на основании указанных заявлений. Разрешение на размещение на базе отдыха будет идти через меня. Маленькая Пробежать... ремарка. Во-первых, нужно комиссионно осмотреть домики, выполненные Рецепт, ремонты. Да. Если они удовлетворяют, домик вводится в эксплуатацию. Если не удовлетворяет, этот домик до проверки комиссионной не работает. То есть прием людей этого подразделения в свои домики не, не открывается. А вообще, должен сказать, завтра первое число. Да, По-хорошему, зона отдыха начинает работать. Те, кто закрыли все объемы своих работ, читайте инструкции, читайте приказ. Единственное, там нюансы есть, вы должны их знать. И люди, которые отправляются отдыхать в зону отдыха, должны знать, что можно, что нельзя. Приближается День как будет организована официальная часть, это еще пока вопрос находится на согласовании. Но то, что можем мы сделать уже сейчас, в преддверии нашего с вами праздника, править провести опять порядок на своих территориях. Май в этом плане был не только, скажем так, вредителем в плане производственных процессов, ну и благодаря такому маю у нас права пошла расти бешеными темпами цеха начинает зарастать. Я не говорю, что я на следующей практике буду уже кого-то распинать, но через две недели я сделаю контрольный объезд. Для общей информации, вы знаете о том, что подходит к окончанию срок нахождения в составе отряда охраны, принятых временно работе. Было их первоначально 60, сейчас уже 56 человек было на вчерашний день. Значит, в связи с приходом опять на предприятие охраны фирмы Явер, с данными людьми, с каждым свой срок, мы будем прощаться. Для того, чтобы не потерять трудоспособных, им предлагаются рабочие места. Для всех говорю, по указанию председателя правления, я в первую очередь этим людям предлагаю шарка 14.15. Поэтому не надо сейчас пытаться кого-то растягивать по другим подразделениям. Я это сделать все равно не смогу. Только 14-15. Не надо людей обнадеживать. Через меня прошли через собеседования 23 человека мужского пола. Потому что, к сожалению, в женских профессий раз-два я вчелся, то, что я могу предложить. Это, кстати, еще раз обращаюсь к СССР и к отряду охраны, двух работниц отряда охраны. Одна, которая малер, другая, которая хочет быть малером. Стыкуйтесь по времени, когда определяйтесь для того, чтобы на них посмотреть на объекты. Ну вы, конечно, так делать никогда. и и выбирайте, кто у вас останется. <свят> вот. Из 23 человек приняло решение пойти на шаг 14-15. в настоящий момент 10 человек, из которых 6 ученики розов, в остальные полностью помогательные профессии подземно. Еще раз говорю, пока шахта не будет окомплектована до команды председателя правления. никого никуда и переводить не буду. А у людей позаканчиваются сроки, и я их увольняю по окончанию трудового договора. Вы меня услышали. Які ремонтні роботи провели у травні служби головного механіка та енергетика по ТМГЗК – дивіться далі. Відчет по проведеному ремонту Павлівської битовної фабрики за май місяць. Тяжко почали май... май місяць. По ремонту було допущено ряд аварійних простої серйозних аварій, по промовищним машинам, по питателям. Тому График по плановым ремонта был смещен практически на 700, но тем не менее. Значит, пробил ГТДЗ-2М4 по, по дробления первой фабрики. Работы выполнены в полном объеме. Насос 121. Старая история о резервном насосе о 120 на завалке ОФ-1. В этом месяце все-таки удалось установить резервный насос за исключением не его обвязка трубопровода, Я думаю, что эту работу мы буквально в начале июня закончим, поэтому будем иметь 120 и 121 насос, как резерв на завалке в Выполнена Выполнено техническое обслуживание, обслуживание пусконаладочные работы по экскаватору расчет 2090 номер 2. Экскаватор находится в работе, пока мы не замечаний нет. Также выполнены капитальные ремонт и наладка электрооборудования экскаватора АКГ-8ВС номер 1. Закончены наладочные работы. Сейчас экскаватора комплектуется экипажем. Выполняются подготовительные работы, чтобы мы могли 72 часа отработать и составлять акт приемки этого экскаватора в работу. По экскаватору ИШ-1590 номер 116, который находится в работе, проплата, предоплата перенесена на следующий месяц на июль месяц. Хочу отметить по этому вопросу следующее. Во время работы экскаватора 116 донором был экскаватор 2090 номер 2. Сейчас у меня боя в работе. Поэтому ситуация не совсем нормальная. Учитывая то, что оборудование это будет изготавливаться где-то порядка полгода, пять месяцев, необходимо эти работы продолжать для того, чтобы мы могли или в конце года, если позволят планы наших производственных, или в начале года этот экскаватор сделать нормальным, чтобы мы могли работать. Питание покривельных работ подняла начальник бюро капитального будинства комбината Олена Галкина. Проливные дожди показали еще проблемы на отремонтированных кровлях прошлого года. Значит, мы увидели в связи с некачественным выполнением работ, с нарушением технологии, отношение специалистов к выполнению контроля над качеством работ, на столовой номер 17 на территории, которая находится, значит, наблюдали течи кровли, работала комиссия по, значит, по определению причин такой работы. И, в общем-то, сделаны следующие выводы. А выводы сделаны такие, что у нас раз... на сегодняшний день 13 в цехах выполняется кровля одновременно. Сейчас написан приказ мною дополнение к программе кровли этого года значит, следующей текстовкой. Что вам запрещается накрывать слоя, первый и второй слой, для того, как специалистами ВКС, то есть моего бюро, не принято основание. Не принята стяжка, по которой вы в дальнейшем выполняете эту работу. На завтра у меня специалист на 14.15 принимать стяжку. На шахту 3.5 принимать стяжку. Только потому, после этого мы разрешаем выполнять накрыв, так сказать, этих стяжек. Ну что, лето, завтра начинается лето. 90% работ по кровлям нужно закрыть до 1 сентября. Чтобы в сентябрь закруглить весь объем Задача понятная. Понятно. Задача понятная всем или нет? Пожалуйста, закатывайте рукава. Делайте для себя, не для меня, для себя.